Здравствуйте, я Андрей Васильев. Сегодня я вам расскажу про легендарные топливные блоки премиальной марки Good Fire. Кстати, почему легендарные? В моем понимании легенда всегда обрастает какой-то историей. Эту технологию производства этих топливных блоков Good Fire мы отрабатывали 3 года. Различные проходили тесты, применяли различные технологии. И сейчас я могу с гордостью их представить и сказать, что это работает надежно. И сегодня я вам расскажу про наш гигантский топливный блок, не побоюсь этого слова, торговой марки Good Fire 2000 МУ. Из чего он состоит? Так, впрочем, и все топливные блоки сделаны по этой технологии. Внешний корпус из стали оборудован специальными отверстиями, которые прикрепляются к внешней лицевой панели на шестигранниках. За счет этого выдерживается термический изгиб при горении топливного блока. Сам топливный блок сварен лазером, достигается стопроцентная герметичность. Вот вы видите постоянный цельный шов. Вот его вставляем. И в зависимости от длины вот эти шестигранники вкручиваются в тело внешнего корпуса. За счет этого достигается дополнительная жесткость всей конструкции. И поверьте, это работает. Хотел бы заметить, что все топливные блоки семейства Good Fire оборудуются встроенным пламя-гасителем. Это очень удобно как с точки зрения безопасности, так и с точки зрения декорирования верхней лицевой панели камнями или керамическими дровами. Несколько слов о характеристиках этого топливного блока. Мы рекомендуем для таких больших топливных блоков помещение площадью от 80 квадратных метров, так как выделяется большое количество тепла. Кстати, тепловая энергия выделяемого топливного блока составляет 13,5 киловатт в час. Заправочная емкость 6,5 литров. Среднее время горения 3,5 часа. Пришло время зажечь этот топливный блок. Давайте посмотрим, как он работает. Все топливные блоки Good Fire сделаны по технологии Iron Grip и LaserTech. Несколько практических советов. Для чего этот топливный блок, собственно-то, нужен? Во-первых, вы можете собственными руками сделать биокамин в своей квартире. Как я уже говорил, используйте обязательно наши рекомендации по рекомендованной площади установки. Это раз. Второе. Когда вы будете смотреть на размеры ниши, обязательно точно соблюдайте ее размеры, чтобы наш топливный блок вошел в эту нишу без каких-либо помех. Если вы вдруг захотите установить топливный блок под телевизором, обязательно учитывайте наши рекомендации. Они представлены на сайте luxfire.ru. Честно говоря, прощаться не особо-то хочется. Хочется наслаждаться этим огнем больше и больше. Но время ограничено. Всем до свидания, друзья.